харе, Даша. Ну, бля, молодец, Даша, нахуй ты под руку говоришь. Вот это пляж. Ну, блин, ну, Даша, нахуй ты говоришь. Да, то есть я виновата? А кто? Ну, конечно. Конечно, блядь, черешня. Я просто хотела успеть. Че, проехали нормально. Ну, конечно. Что, конечно? Черешня, блядь. Пустыня Сахара, блин. Ай! Капец тут. Это что такое? Тут полметра песка, мне кажется. У меня все носки в песке. Я не могу, подожди. Давай. Мне нога застряла. Давай, поднимай, помогай. Так. Ага. Держи. Есть что-то? Ну пойдем там посмотрим. Ты можешь обязательно вернуться. Нет, ну я просто хотел посмотреть. Я тебе мотив. Это трухлявая ветка. А нет, это рога. Егор! Офигеть. Достань. Ну-ка, держи. Офигеть. Погнали, притащим. Давай заберем с собой. Да, я говорю. Нашли рога. Так, они Вот сейчас. тяжелые. Сколько есть? Я не знаю, килограмм 2-то есть. Офигеть, они уже заросли. Нашли рога лося. Я думаю, это трухлявая палка. Я только понимаю. Не знаю, что здесь. Так.
Бензин есть? Выключи. Выключи. У нас бензин закончился. Да. У меня вся нога в грязи. Даш, мама, обигом! Поднимай! Как? Не знаю, я держу. Ир. Поднимай, блядь. Покажи себя, Вик. Так... Ты еще не просто упал, ты еще 2 раза подпрыгнул. Иду.